города по пути этих полчищ. Разрушены села, потоптана рожь. И всюду поспешно и жадно по-волчьи творят эти люди разбой и грабеж. Но разве что люди. Никто не поверит при встрече с одетым в мундир зверьем. Они и едят, не как люди. Как звери глотают парную свинину сырьем. У них и повадки совсем не людские. Скажите, способен ли кто из людей пытать старика на веревке таская, насиловать мать на глазах у детей, закапывать жителей мирных живыми за то, что обличьем с тобой не одно? Нет, врете. Чужое присвоили имя. Людьми вас никто не считает давно. Вы чтите войну. И на поприще этом такими вас знаем, какие вы есть. Пристреливать раненых, сжечь лазареты, до школы бомбить ваших воинов в честь. Узнали мы вас за короткие сроки и поняли, что вас на битву ведет. Холодных, довольных, тупых и жестоких, но смирных и жалких, как время придет. И ты, что стоишь без ремня предо мною, ладонью себя ударяющей в грудь, сующий мне карточку сына с женою, ты думаешь, я тебе верю? Ничуть. Мне видится женщин с ребятами лица, когда вы стреляли на площади в них. Их кровь на оборванных наспех петлицах, на потных, холодных ладонях твоих. Покуда ты с теми, кто небо и землю хотят у нас взять, свободу и честь. Покуда ты снимет и враг, и да здравствует кара и месть. Ты, серый от пепла сожженных селений, над жизнью навесивший тень своих крыл. Ты думал, что мы поползем на коленях? Не ужас, ярость ты нас пробудил. Мы будем вас бить все сильнее час от часа, штыком и снарядом, ножом и дубьем. Мы будем вас бить, глушить вас фугасом, мы рот вам советской землей забьем. И пускай до последнего часа расплаты, дня торжества, недалекого дня, мне не дожить, как и многим ребятам, которые были не хуже меня. Я долг свой всегда по-солдатски приемлю, и если уж смерть выбирать нам, друзья, то лучше, чем смерть за родимую землю, и выбрать нельзя.